Как сейчас идет? Есть какой-то депутат, да, там, сильный депутат, хороший там, и он привласть, ну, проправлячие, скажем так, партии. Например, там, в регионалы были, да, вот регионалы наставили площадок детских, спортивных, теперь только за ними никто не ухаживает и не смог. Точно так же были вильные демократы, да, там, где есть вильный демократ, там ставят детскую площадку темп, везде написано, и на этой детской площадке, конечно, все Должна быть комплексная программа. Определили, что нам надо там 30 детских площадок в городе. И начинаем их ставить по очереди. Мы точно знаем, что за 5 лет мы эти все детские площадки поставим. Что касается спортивных площадок, которые делают тоже, их просто никто не хочет сейчас брать на баланс. Каждая спортивная площадка должна быть обслужена. Поставили, вот если кто-то живет на Черновола, благовист на Черновола. Поставили детскую площадку, на ней никто не играет. Почему? Потому что травой заросло, никто не смотрит, сетку порвали, перила посрезали, некому ухаживать. Наша программа, все спортивные площадки и стадионы должны быть при школе. Почему при школе? Потому что в школе есть, в школе есть раздевалка, в школе есть медпункт, в школе есть учитель физкультуры. И школа может брать себе на баланс и делать. Это. То же самое касается и, и, и ну, таких, как ваши учреждения, да, это должны быть там, где есть люди, которые будут заниматься. У вас уже будет проходить физкультура. Плюс, если кто-то хочет прийти на площадку и заниматься вечером, я думаю, что не будет каких-то проблем точно так же заниматься вечером. Да у нас же забрали площадку. У и вас там парковка сейчас. И побудовали парковку. У вас там... Никто не побудовал, а просто появляется... ставят машину туда. Ну почему? Там же все это зарегистрировано, как Вот площадку... мне интересно, Нельзя спортивную, потому что там идет что там высоковоль на линии. Давайте так, і я... машини поставили нормально стоять, можна. і нормально стоять, им можно, виявляється там бути. І це безпечно. Безпечно. А, могу підняти, якщо якщо от вас буде е-е ініціатива от вас буде ініціатива. Ну, а я не знаю, просто кому ви, наверняка у вас же тут є депутат якийсь, то вже цей. Ну, это... Ми можемо від від тіщини підняти этот вопрос. Я хорошо пам'ятаю ту площадку, я прожив сам на Комсомольская 76, я тут очень, и очень хорошо знаю. Сейчас живу на дашкевиче так что эту площадку тоже знаю. Мы на ней когда-то играли в Какие 80 она. И она заливалась. И, и нормальная была площадка, и ну, пускай там не сильно, там сетка всегда была э, целая, всегда была порвана. Но на ней играли и в футбол играли, ворота стояли, и зимой мы тоже играли. И у нас было здесь и на стадионе две, две площадки, так что это я уже хорошо помню по детству. Коммерция идет вперед, так что я думаю, что вам по-любому нужна площадка здесь. Да, она что... нам треба, но нам ее нет где сделать. Скажите, кто вы за специальностью? За специальностью? Моя первая профессия – слесарь-инструментальщик. Закончил я в 2010 году университет на экономиста, заочно учился. Вообще я предприниматель.